Так, имеем автомобиль Mercedes с прогнившими полами. Вытащили сиденье, а у него под низом дырки. Значит, надо что? Восстанавливать полы. Сейчас займемся. Если оторвать мастику, то полов здесь нету. Хотя, возможно, это... Да нет, она приваренная. Хотел сказать, она цельно штампована. Нет. Тут полы, а это сверху накладка. Но полов-то здесь нету. Есть мастика. А полов нету. Так. Mercedes. Все. Берем линейку, меряем. Загибаем полы. Итак, смотрим. Делаем сейчас полы 20 сантиметров шириной, чтобы не играться. Вот до сюда это 50 сантиметров. И здесь еще 57. 57. Смело делаем 60 на 20.
Ну вот, варили, мерили. Вот мы согнули уже лонжерончик с закладными гаечками с той стороны. То есть эта штука у нас вот как-то вот так она станет. Вот. Здесь у нас отметки мы делали. Ну, примерно вот так она и встанет. Все это притянется, приварится, и будет у нас новый поперечный лонжерон для крепления сидухи. Ну а родной вот он целый. Все. Он еще липкий. О, все руки пачкаются. Так что на улице уже вечер. Как раз к утру высохнет, и завтра продолжим. Пока все. Ну вот что в итоге и получили. Так, сейчас. Вот что мы в итоге и получили. Кресло стоит. Все это стоит. Сейчас спереди покажу. Так, спереди, ну там все стоит, здесь вот все стоит. Вот. То есть, ну а внешне это вот так. Все, сидушка на своем месте.
закреплено, закрашено и загрунтовано. Все. Еще один автомобиль. Еще один автомобиль. Все на этом.